Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям. Аллахумма шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уqдатан мин лисани яфқаху қавли. Аллахумма аллимна ма янфа'уна ванфa'на бима 'алламтана ва зидна илма. Субханака ла илма лана илля ма 'алламтана иннака антал алимул хаким. Сегодня мы проходим в Исламском университете Украины онлайн-режиме 70 больших грехов. Мы дошли до 44-го греха из 70 больших грехов. Проклинающий, об этом говорится, прочитает нам Ахмад, да? Абдулла, то есть. Нет, сегодня, да, я буду читать сегодня Абдулла. Хорошо. Читай, брат. Читать? Да. Бисмилля. Сказал пророк, да благословит его Аллах и приветствует. Проклинание верующего подобно его убийству. Передали Бухари и Муслим. И также сказал он, да благословит его Аллах и приветствует. Проклинающие не будут заступниками и шахидами в судный день. Передал Муслим. Барак Аллаху фикум. То, что мы понимаем с этого хадиса, проклинание это не является само убийство, а является большим грехом, подобию убийству. Аллаху а'лям. Итак, дальше в другом книге более подробно, когда мы говорили, более подробно, если будем рассказывать о проклятии или о проклинающих, то это является из больших грехов, как мы вам сказали. Каля набию саллаллаху салям, посланник Аллаха сказал: сибабуль муслими фусухум ва киталю куфрун. То есть проклинание или, скажем, сибаб, это имеется в виду еще ругать или порочить мусульманина, подобие, то есть оно является нечестием, и также вакиталюху, и борьба против мусульман является неверием, сказал посланник саллаллаху алейхи вассалям. И борьба против мусульманина является неверием. То есть, как толкователи объясняют, если он, получается, борется против мусульманина, это действие неверующих. Или также, второе толкование, если этот мусульманин дозволил убийство мусульман, борьбы против мусульман, то тогда, если он дозволил, халяль это сделал, он выходит из религии ислама, становится он кафиром, неверующим. Второе толкование, как толкователи толкуют хадис. Это пришло в Сахиха Муслиме, как мы знаем, этот хадис пришел. Также в Бухари он приводится, кроме Абу Дауда, от Абдулла ибн Мас'уда этот хадис приводится. Также в другом хадисе сказано, посланник Аллаха сказал, саллаллаху салям, ля-ануль му'мини ка катли, как в нашем хадисе, мы его привели в нашей книге, проклинание верующего человека, то есть мусульманина, ка катли, подобие его убийству, то есть как большой грех. Это большой грех, подобие убийству, сказано в хадисе. Это приводит нам имам Бухари, Руаху Джамаа сива Ибн Маджа. Кроме Ибн Маджаха, от Табит бин Дахака приводится этот хадис привели. Также в Сахихе Муслиме приводится хадис от Аби Дарда. Также приводится Абу Даудом другим словом, но добавляется Абу Даудом йом аль-кияма. Что сказано в хадисе? Ла якуну ла'ануна шуфа'ау ва ла шухадау йом аль-кияма. Посланник Аллаха сказал, как мы привели этот хадис в нашей книге, те, кто проклинает людей, они не будут заступниками, то есть шафа они будут делать за своих близких, за своих друзей. Они не будут, даже если они будут мученики на пути Аллаха. Валя шухада, также проклинающие люди не будут шахидами. Шахада степени разные, как имам Суюти перечисляет, одни ученые сказали 30 степеней, другие перечислили шахада 20 чем-то степеней. Другие перечислили, он сказал, как 30, а другие сказали, даже до 50 доходит шахада. И видов шахада-то имеется в виду мученичество. Бывает шахада на пути Аллаха, для того, чтобы установить закон Аллаха, это высшая степень шахада. Если на этом бою он умирает, для того, чтобы установить закон Аллаха, где бы он ни был, тогда это высшая степень шахада. Другой вид шахада из высшей степени шахады является, чтобы вы знали, как посланник Аллаха сказал, саллаллаху салям, калимутуль хакки инда султан аль-джаири, сказать истинное слово перед правителем-тираном.
То есть перед правителем, тираном, если ты скажешь истинное слово, которое приносит пользу, после этого люди меняются, то есть в пользу бывает это его истинное слово, то это высшая степень шахады. Также посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что Аллах засмеялся, это является высшей степень шахады, если он на пути Аллаха, если он воевал на пути Аллаха, мукбилен гайру мудбир. То есть он был против врага, не обворачивался со своей спиной, умер в гуще врага, как говорится, да, идет он в бой, и тут в бою он погиб. Он, если погибает таким образом в бою, не убегая ни шальной пулей, как говорится, да, а в гущу врага, когда заходит, погибает, то это посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, это является высшей степень шахада. И Аллах ему засмеялся, этому человеку. Хорошо, теперь мы не разбираемся в шахаде, тема. А шахады бывают в высшей степени, и также низкие степени бывают. Если человек, защищая свое имущество, погибает, и он тоже шахид. Если он, защищая свою землю, погибает этот мусульман, он тоже шахид. Также мусульманин защищает свою честь, своих женщин, защищая, погибает, он тоже шахид. Также и другие виды шахадата, как заболеванием, как говорится, легких заболеваний, или кишечных заболеваний, если мусульман умирает, или эпидемии мусульман, если умирает, тоже это виды шахады. Но это не шахада на пути Аллаха. Если он на пути Аллаха вышел и умер эпидемией, то это два вида шахады. На пути Аллаха он, и еще он умер от эпидемии, допустим, от болезни. Два вида шахады. Если он умирает, да еще в пожаре, еще шахада. На пути Аллаха, да еще в пожаре, или утонул, он тоже шахада называется. Баракаллаху фикум. И посланник Аллаха сказал, проклинающие люди, не будут они заступниками в судный день. Они не будут заступники, и также проклинающие люди не будут шахиды. Так что бойтесь, дорогие братья и сестры, чтобы не проклинали, чтобы наш язык не был из проклинающих, чтобы мы не лишились этой степени. Дальше в хадисе говорится, посланника, саллаллаху алейхи ва саллям, «Ла ямбаги ли садикин ан якуна ла'анан». Не следует другу быть проклинающим. То есть не бери такого друга, который проклинает. Не должно быть такого у тебя друга. Это является большой грешник. «Ла ямбаги» не следует другу, чтобы он был проклинающим. Также в другом хадисе говорится, посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, «Лайса л-му'мину бит-та'ани вала биль-ла'ани вала биль-фахишати вала бади». Итак, посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, в другом хадисе нам говорит, саллаллаху алейхи ва саллям, скажите, верующий не может быть, сказал посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, то есть не может быть он верующим, но будет он чего? Мусульманином, фасиком, нечестивцем со своими большими грехами. Он будет фасиком, нечестивцем, потому что у него большой грех. Проклинающий не может быть ни мужчина, ни женщина в степени верующего, то есть и имани высшей степени. Му'мином не может быть он только мусульманином, фасиком. То есть он уходит куда? В основу своей веры уходит он. Он не может быть упрекающим. Как мы сказали, упрекание является большим грехом. И также посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит дальше в этом хадисе, «Валя билля'анин». Не может быть он проклинающий, не упрекающим, не может быть мусульманин. «Валя бильфахиши». Фахиш это кто? Несущий грязь. Или несущий своим языком грязь. Фахиш, большие грехи. «Валя бадии». И также бадием не может быть он непристойными словами выговаривающий, неподобающий, порочными словами, непристойными словами выговаривающий не может быть верующий человек. То есть у верующего человека бывает язык сладкий, красивый, отношения красивые. Бади это кто? Непристойный, низкий. Слова тут говорит, это кто? Получает он греховные слова, он говорит. И также низкие слова, он говорит. Бывает, скажем, да, ложью, он говорит, и им подобные. Уан Расулилляхи саллаллаху алейхи ва саллям, также посланник Аллаха сказал в другом хадисе, этот хадис нам приводит Абу Дауд от Аби Дарда, также имам Ахмад от Абдулла ибн Мас'уда, бисанадин джаид. То есть хорошим иснадом. Что говорится в этом хадисе? Посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, скажите, «Инналь абда ида ла'ана шай'ан са'адат ил-ла'нату иля с-сама'i фатуглаку абуабу с-сама'i дунаха, thuма тахбиту лил-арди, фатуглак абуабуха дунаха, thuма та'хузу ямин ва шималан, фа ида лам таджиду масаган, раджа'ат иля аллади ла'ана, ин кана ахлан лидалик, ва илля раджа'ат иля каилиха». Посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, если раб, если человек, раб Аллаха,
Если он проклинает кого-то, что-то проклинает, чего-то или что-то он проклинает, что будет, смотрите, этим проклинанием? Саадатилляна, эти слова проклятия поднимаются в небеса. Затем в небесах закрываются двери. Не проходит это его проклятие, не проходит. Его проклятие не проходит в небесах, закрываются двери. Абуабу сама фатулаку, абуабу сама идунаха. То есть без этого проклятия. Не проходит проклятие, получается. Затем оно спускается на землю. Тумма тухбат. Или арды. Затем спускается на землю. И также на земле закрываются двери. Фатулаку абуабу адунаха. Затем оно ищет направо-налево уйти это проклятие. Куда уйти? Кому пойти это проклятие? Дальше. Фаидалям таджид масаган. Когда место не находит проклятие, куда попасть этому проклятию, куда нацелился на самом-то деле, кто это сказал? Раджаат или леди ляна. И оно возвращается тому, кому было сказано. Если оно подходит ему, это проклятие, ему возвращается. Затем дальше. Ваилля, если к нему не подходит это проклятие, кого проклинали, если ему не подходит это проклятие, будьте осторожны. Если ему не подходит это, то это проклятие ему самому, тому, кто сказал, возвращается это проклятие. И он становится из проклятых, свое же проклятие. Поэтому будьте осторожны в проклинании. Поэтому будьте осторожны быть фасиками, нечестивцами. Также, баракаллаху фикум, вакад акаба набию саллаллаху салям, лянат наката би ан салаба ияха. Посланник саллаллаху салям наказал ту женщину, которая проклинала, то есть прокляла своего же верблюда, проклинала эта женщина. Прокляла она. Хадис приводится Имран бин Хусейна, байнама Расулуллахи саллаллаху салям фи ба'ди асфарихи ва мраату мин ансари аля накатин, фададжат, фала'анатха. То есть, посланник саллаллаху салям был в путешествии. Эта женщина тоже была в путешествии. Эта женщина была из Ансару, из Медины. Она прокляла свою верблюдицу или верблюда своего. Она, когда разгневалась, когда была, как говорится, да, в таком состоянии, верблюд, получается, сделал так, чтобы как будто не послушался, скажем, да. Какие-то были определенные причины, и эта женщина начала проклинать этого верблюда. Фасами адалика Расулуллахи саллаллаху салям, посланник Аллаха услышал, как эта женщина проклинает этого верблюда. Факаля худу ма алейха ва дауха фа инна маль'уна. Посланник Аллаха сказал этой женщине: возьми свою провизию, то, что на верблюде, и отпусти этого верблюда, поистине она проклятая верблюда, то есть верблюдица. Поистине она проклятая верблюдица, отпусти ее, не трогай ее, она проклятая, твоими же словами. То есть поэтому, баракаллаху фикум, не проклинайте свое имущество, не проклинайте своих детей, не проклинайте своих братьев, не проклинайте свое окружение. Баракаллаху фикум. Иначе это возвращается, быть может, тому, кто проклинает, кого проклинает, или тому, кто проклял, возвращается обратно. Фасами адалика Расулуллахи саллаллаху салям, посланник этого услышал и сказал: оставить этого верблюда, сторониться этого верблюда, опасно этого верблюда трогать, получается. Каля Имран, факаанни, Имран сказал, как будто анзуру илейха, я смотрю на нее, говорит. Аль-ан тамши финнаси ма я'риду лаха ахад. То есть, как будто я вижу этого верблюда, и никто его не трогает, этого верблюда, говорит. И никто не трогает, потому что проклятый верблюд. Также приводится муслимом от Аби Хурайрата. Это было муслимом приведено, также хадис. А теперь от Аби Хурайра приводится. Сейчас, подождите, разберемся. Теперь Абу Хурайра там приводится, мы сказали, это Равахуль Базар би аснадайни. Базар его приводит. Это Бараа, также Табарани его приводит. Также имам Ахмад его приводит. Таргиби приводится Фисилат Рахим. Как мы сказали, первый также его привел в Сахих Муслиме приводится. От Аби Хурайра, это хадис, который мы сказали, до Базара. Ради Аллаху анху, Абу Хурайра говорит, что посланник Аллаха, саллаллаху салям, инна арбар риба, он сказал, иститалатул мар'i фил арди ахи муслим. То есть самое большое риба, это является чего? Постигать на честь мусульманина. Представляете, на честь мусульманина, на его женщин. Есть, допустим, люди, которые выходят на пути Аллаха, оставляют свои семьи. И есть люди, которые их честь задевают, его семьи.
тот, кто вышел на пути Аллаха. Дальше чуть пройдем, другую часть мы возьмем. Фи джавази лa'ни, фи джавази разрешается лa'ни асхабиль мааси гойру муайянин ма'руфин. Разрешается проклинать людей, грешников, общим, гойру муайянин, не обозначив, не говоря поименно, имеется в виду. Общим проклинать людей грешнику разрешается. Неизвестных общим проклинать, общее проклятие разрешается, сказано. Теперь в Коране говорится, Аллах сказал нам, «Аля ла'натуллахи аля залимин». Будь прокляты, Аллах сказал. Разве нет проклятия Аллаха тиранам, несправедливым людям? Да, проклятие Аллаха есть тиранам, несправедливым людям. В другом аяте говорится, Али Имране, «Сумма набтахиль фанадж'аль ла'наталлахи аль-кадибин». Затем мы будем молиться и сделаем мы наше проклятие Аллаха, то есть затем мы будем молиться, и сделаем наши мольбы, чтобы было проклятие Аллаха над лжецами. Это проклятие делается, называется мубахаля, взаимное проклятие. Взаимное проклятие, конечно, оно тоже является опасным, однако одна сторона проклинает, или оба стороны проклинает. Тот, кто лжец, допустим, да, каждый из них говорит, допустим, про свое. И не идут они к одной истине. И начинают они только говорить якобы, да, мы тебя призываем взаимное проклятие. Если человек не приходит в взаимное проклятие, то ты видишь, что этот человек не прав, он не на истине, если он не приходит. Или он должен признать свою ошибку, то есть свое заблуждение, свою неправильность, свою ложь он должен признать, или он должен прийти на взаимное проклятие. И это взаимное проклятие является опасным для самого человека одного, тот, кто призывает, или также тот, кто участвует, является опасным. Это отдельная тема. وثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لعن الله آكل الربا وموكله وشاهده وكاتبه. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, перечисляет нам общим, что можно проклинать кого? Есть проклинание определенного человека, это запрещается, как мы сказали теперь. И теперь общим разрешается, приводится, что пришло от посланника, саллаллаху алейхи ва саллям, в хадисах, как мы знаем. Посланник Аллаха сказал, «Ла'ан Аллах», Аллах проклял, тот, кто кушает лиху, риба, «Вамукилаху», тот, кто его давать кушать, тот, кто кушает, «Ла'ан Аллах акиля риба», тот, кто кушает, тот, кто дает кушать, и также тот, кто свидетельствует там, тот, кто записывает этот харамный, скажем, лиху, харамную лиху, тот, кто записывает, тот, кто свидетельствует, и тот, кто там охраняет их тоже. Аллах проклял их, проклятые люди, это большой грех. Посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах проклял тот, кто дозволяет, бывает, человек говорит, женись на моей жене, я развелся 3 раза, потом ты ее мне вернешь обратно. Это является тайсуль мустаа. То есть, это называется подобие козла. Горного козла, посланник, саллаллаху алейхи ва саллям, уподобил его. Если человек развелся 3 раза, у нас это перечисляется, объясняется в нашей книге, объясняем мы 70 больших грехов, посмотрите в Ютубе, иншаллах, вы найдете объяснение более подробно. Это является из проклятых Аллахом люди. Оба эти участника, эта женщина тоже, если также участвует в этом. وأنه قال لعن الله الواصل والمستوصل والواشم والمستوشم والنامس والمتنمس. То есть тут перечисляется женщины. Женщины, которые делают, то есть вышипает свои брови. Женщина, которая делает тонкие брови, вышипает брови таким образом. Или вышипает свои ресницы. Или, скажем, также женщина, которая соединяет себе волосы, ненатуральные свои волосы, ставит другие волосы, ненатуральные свои волосы. Она тоже женщина, посланник Аллаха сказал, что Аллах проклял этих женщин. Также женщина, которая делает ей эту, скажем, бровь, или, скажем, татуировку, или, скажем, тоже татуировку туда входит, или татуировку, или клеймо, типа татуировки, имеется в виду. Это навасиля, это имеется в виду, навасиля это та, которая соединяет волосы.
Просто вам коротко пробежался я, просто коротко вам объяснил своими словами, чтобы быстрее было. И это все женщины проклятые, сказал посланник, саллаллаху салям, все женщины, которые этим занимаются, и та, которая себе дает это делать, и которая делает женщина. И мустаусиля, как мы сказали, хия лати юсилу лаха, то есть, который работает. Ваннамиса хия лати тантифу ша'ра мин хаджибайн, убирается бровей, волосы. Валмутанаммиса, это хия лати яф'алу биха далика, то есть парикмахерша, может быть, который этим работает. Ваннаху ла'ана салиqa, валь-халика, валь-шакка. Также посланник, саллаллаху алейхи, проклял в другом хадисе салика, елати тарфа саута индаль мусиба. Это женщина, которая поднимает свой голос, когда приходит беда, и кричит она, поднимая голос, когда приходит беда. Также посланник, саллаллаху алейхи, проклял халика. Слышишь, да? Слышите? Женщина, которая голову свою бреет. Женщина, которая бреет свою голову не за болезни, а бреет свою голову. Некоторые женщины этого делают. Также шакка, которая разрывает на себе одежду женщина, когда к ней постигает беда. Также она проклятая женщина, посланник, саллаллаху алейхи, сказал об этом. Также говорится, ваннаху ла'наль мусаввирин. Посланник, саллаллаху алейхи, также сказал, что проклятые люди являются те, которые рисуют живые существа. Они проклятые люди, это большой грех. Также в хадисе посланника, саллаллаху алейхи, сказано, тот, кто меняет знаки на земле, или границы, поставленные между государствами, или между двумя огородами. А представляешь, если у тебя огород тут, и на этот твой огород сделали бумаги, это твой огород, или твой участок, сделали бумаги, этим людям проклятие будет, пока они там будут жить. Пока они там живут, пока они не отдадут эту землю этим людям. Какое благословение будет? Потом люди начинают жаловаться, почему у нас нету бараката, почему мы болеем, почему массовые болезни, почему такие много вопросов ставят ученым? Да потому что столько много грехов. Да потому что друг друга проклятые, получается. Друг друга проклинают и проклятые. Попадают под статью проклятые. Итак, посланник, саллаллаху алейхи, сказал в хадисе, тот, кто меняет знаки на земле, идет знак, скажем, в Киев. Он поменял Киев, Харьков поменял этот знак. То есть, как будто человек идет, получается, не в Киев, а Харьков он его направил. Этот человеку будет проклятие. Представляете? Столько человек сделал дорогу, он попал в Харьков вместо Киева. И тут получается, баракаллаху фикум, люди должны понимать, что это является большие грехи. Также границы тот, кто меняет. Границы. А представляешь, если люди меняют законы Аллаха, если меняют, вводят нововведения в убеждении, в поклонении, в законах Аллаха, если меняет, тем более еще больше проклятия им будут. Будет им больше проклятия этим людям. Также посланник, саллаллаху алейхи, сказал, это не я говорю, Аллах и его посланник говорит, что будет проклятие. Что эти люди будут отдаленные от милости Аллаха. Проклятие имеется в виду что? Отдаленные от милости Аллаха. Люди. Подождите, я просто перешел нечаянно. Также посланник Аллаха сказал, будь прокляты те, то есть Аллах проклял тех людей, и будут прокляты те, которые проклинают своих родителей. Ты ругаешь чужих родителей, и он ругает твоих родителей, потому что ты был провокатором, чтобы он ругал твоих родителей. Он ругал твоих родителей, ты был провокатором, поэтому сказано, Аллах проклял тех, кто ругает своих родителей. Посланник, саллаллаху алейхи, сказал также, будь проклят, то есть Аллахом проклятый, они будут прокляты, те, кто ругает свою мать. Также в суннане приводится, что посланник Аллаха сказал, Аллах проклял тех людей, кто заблудил слепого человека от прямого пути. То есть слепой человек идет на своем пути, а он его завел куда-то в другое место. Просто слепой человек. А представляешь, если это какой-то заблудший человек, заблудший, скажем, даватчик, заблудший призывающий к своей секте, призывает их, к сектантству призывает он, еще больше проклятий им будет, чем этому слепому человеку. Также сказано дальше в хадисе посланника, саллаллаху алейхи, Аллах проклял того, кто имеет
имеется в виду, наслаждаются, аузу билля, шайтанским наслаждением с животными, совокупляется с животным. Посланник Аллаха сказал, Аллах проклял их. Посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи ва хадисе, Аллах проклял тех людей, которые занимаются делами народа Лута. Это не называется человек лути, его не называют, это арабы неправильно называют, если не называют этого. В словаре тоже так пришло, в некоторых словарях это является ошибка. Правильно, как в хадисе пришло. Ман амиля амалан каума лутин. Тот, кто делал деяние народа Лута, говорится. Это народ Лута сделал деяние. То есть, называется мужчина с мужчиной, женщина с женщиной. Это является проклятые люди. Аллах их проклял. Не я проклял, а Аллах проклял. И мы тоже также следуем за этими словами Аллаха, его посланника. Также, также Аллах проклял того, кто идет к колдуну. Просто идет, еще не поверил. Если поверит он, то выходит из религии. Это является большим грехом идти к колдуну. Или, скажем, гороскопу, скажем, им подобное. Или имел он совокупление со своей женой халяльной, задней стороны, имеется в виду оттуда, откуда не бывает ребенок. Некоторые дозволяют себе совокупляться с женой, оттуда, откуда не бывает ребенка. Это является большим грехом. Также посланник саллаллаху алейхи ва саллям сказал, проклятая наиха. Женщина наиха, ла иляха илляллах, забыл я, конечно, по-моему, это плачущая, кричащая, плачущая. Также посланник саллаллаху алейхи ва саллям сказал, Аллах проклял тех людей, тот, кто стает руководителем. Посланник Аллаха сказал, Аллах проклял тех людей, тот, кто стает руководителем над людьми, имамом, правителем, руководителем, тот, кто стоит над людьми, будучи, что этот народ его не избрал. Люди не хотят его. Народ не хотят его. И это посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи ва саллям, что этот человек проклятый. Посланник Аллаха сказал, Аллах проклял того человека, если этот человек становится, а люди его презирают, не хотят его видеть руководителем. Или, скажем, имамом. Также посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах проклял, Аллах проклял, сказал, то есть наш Господь, Аллах проклинает женщину, если на нее муж разгневанный. Если на нее муж разгневанный, она спит, будучи под проклятием Аллаха, и встает под проклятием Аллаха, пока она не попросит прощения у своего мужа. Также посланник Аллаха сказал, что Аллах проклял мужчину, того, кто услышал призыв на молитву и не пошел на молитву. Когда он услышал, затем он не пошел на молитву помолиться. Также посланник саллаллаху алейхи ва саллям сказал, Аллах проклял тот, кто зарезал животное не ради Аллаха, ради какого-то, скажем, идола, ради какого-то также, скажем, могилы, или ради какого-то другого-то. За кого-то можно резать, за нашего брата мусульманина, за родителей, садака можно сделать? Можно. Это не вопрос. Тут имеется в виду делать большой грех из многобожья. Также, посланник саллаллаху алейхи ва саллям также сказал, проклятый является тот, кто крадет. То есть воры тоже являются, воры, которые крадут, они тоже являются проклятые, сказал посланник саллаллаху алейхи ва саллям. Также проклятые люди также являются, сказал посланник саллаллаху алейхи ва саллям, те люди, которые ругают сподвижников. Так туда попадает кто? Шииты, хавариджи туда попадают. Им подобных сектантов. Также проклятые, сказал посланник саллаллаху алейхи ва саллям, муханнитин. То есть муханнитин это получается как не мужчины и женщины, как говорится, да? Минариджали. Из мужчин, которые уподобляются, минариджали, мутараджилят минниса. Из мужчин, которые уподобляются на женщин, и из женщин, которые уподобляются на мужчин. Они тоже проклятые, сказал посланник саллаллаху алейхи ва саллям, Аллахом. وَلَعْنَ الْمُتَشَبِّهِينَ مِنَ الرِّجَالِ بِالنِّسَاءِ وَمُتَشَبِّهَاتِ مِنَ النِّسَاءِ بِالرِّجَالِ. Сам муханнит это что? Хунта
является хунса, и бывает это мужчина и женщина в одном бывает. А иногда бывает такой гермафродит, извиняюсь за выражение, конечно, иногда бывает периодически у него, и женщина бывает, он иногда переключается, становится мужчиной. Это фикх исламе приходится разбирать такие тоже вещи, баракаллаху фикум. Это является, как бывает, больные люди, или некоторые говорят, как уроды, или больные люди называются в обществе. И те, которые туда шли понемногу своей психологии и дальше, то эти люди, как говорится, да, если не в их руках это было, это как болезнь, тогда они должны сторониться, аккуратно быть, баракаллаху фикум. Если это создание Аллаха как исключение одно, а если начинают они гадить везде, да, свою грязь распространять, тогда это проклятые люди Аллахом. А если посланник Аллаха также сказал, муташаббихин, валя'ан муташаббин, Аллах проклял тех людей, которые уподобляются на мужчин, из женщин, также из мужчин, которые уподобляются на женщин. Это тоже проклятые люди. Также Аллах проклял женщину, которая одевает одежду мужчин, и женщина, которая одевает одежду мужчин, уподобляясь на мужчин, это значит одевать штаны и им подобные. И также мужчина, который одевает одежду женскую, то есть уподобляясь на женщин. وَلَعْنَ مَنْ سَلَّ سَخِيمَتَهُ عَلَى الطَّرِيقِ يعني تغوّت على طريق الناس. Также Аллах проклял тех людей, которые исполняют свою нужду, то есть в туалет ходит на дороге людей. Аллах проклял их. وَلَعْنَ السَّلْتَاءَ وَالْمَرْأَةَ السَّلْتَاء هي التي لا تخطب يديها. То есть Аллах проклял ту женщину, которая не красит себя. То есть хадб это что? Как хной не красит себя. Перед мужем не красится, имеется в виду. И также женщина, которая не красит свои глаза. Тактахиль это кох, это что? Черные глаза, которые не красит женщина. В черные красит свои глаза. Не красится перед мужем. Также Аллах проклял тех людей, которые подстригают женщин, побуждают женщину, чтобы она пошла против своего мужа. Бывает подружки, бывает свекр, свекровь, или, скажем, теща, тесть, бывает подстригают эту женщину, чтобы она пошла против мужа, и чтобы она развелась, в конце концов, чтобы эта семья разрушилась. И Аллах проклял этого человека, который подстригает жену против мужа. Или, скажем, раба, сказано также в хадисе сказано мамлукан аля саиди, раба против своего господина, тот, кто подстригает. И также раба, когда мы говорим, тут подходит также, если этот человек работает у тебя на компании, в компании твоем работает, и тут соседняя компания говорит, да он там мало платит, он унижает тебя, он то делает. Ты хочешь, и этот компаньон хочет, чтобы он ушел от него, чтобы перешел к нему. Раньше не было таких, конечно, как компания была, компания владения было у людей, однако раньше были рабы. Теперь это как сегодня работа называется, работа. Хорошо? Но это не рабы, изменилось много чего. Яни афсадаха о афсадах. Он испортил эту женщину или испортили этого рабочего, который работает в этой компании. Также посланник Аллаха говорит, что Аллах проклял тот, кто идет во время очищения женщины, то есть во время месячных женщин, когда человек идет, совокупляется со своей женой, это является проклятием Аллаха. Или идет, имеет совокупление с женой, оттуда, откуда не бывает ребенка задней стороны. Также просто мы перечисляем те хадисы, коротко, которые пришли проклятие, чтобы мы избегали от этого проклятия, чтобы в нашей среде не было проклятия Аллаха, чтобы Аллах нас не погубил нашими языками. Когда люди обращаются к Аллаху или делают то, что проклинание идет от Аллаха к нам, если мы нарушили определенный закон Аллаха, тогда к нам придет проклятие Аллаха. Или чтобы мы друг друга не проклинали, чтобы в обществе у нас не было проклятия, а было наоборот мир и благословение. Поэтому мы проходим эту тему, изучаем, и чуть-чуть я задержался, я извиняюсь, конечно. В хадисах перечисляется, что также посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи, тот, кто указал против своего брата мусульмана железой, автоматом, пистолетом, машиной, мотоциклом, то, что сбивает, убивает человека, устрашает человека, оружием указал.
Посланник Аллаха сказал, саллаллаху алейхи, эти люди являются проклятые. وَلَعَنَ مَانِعُ الصَّدَقَةِ يعني закат. Также Аллах проклял тех людей, которые не отдают закат. Закат дается в шариате. В шариате закат дается шариатским специалистам. Баракаллаху фикум. Закат не выдается сначала у себя в стране ты должен. Сначала у себя в стране, как говорится, закрыть. У себя в стране или у себя в народе сначала ты должен закрыть темы нужды, как говорится, закрыть. А потом дальше перейти, баракаллаху фикум, дальше соседний и соседний, так дается. А сейчас как делают? На другой континент люди уходят, и закат, получается, свою форму или свои обязанности не исполняет должным образом этот закат. И становится или халатность, или чрезмерность, или, скажем, да, не отдают обязанность свою перед Аллахом, и также после этого перед обществом не исполняет обязанность заката. Также дальше говорится, быть может, попадем также под проклятие. Просто люди не в своей стране, не в своем городе отдают, а бывает отдают разные другие континенты. До такой степени люди ушли далеко от заката и ее обязанностей. Дальше говорится, وَلَعَنَ مَنْ انْتَصَبَ إِلَى غَيْرِ أَبِيهِ أَوْ تَوَلَّى غَيْرُ مَوَالِيهِ. Также говорится в хадисе посланника, саллаллаху алейхи, Аллах проклял, коротко фразы хадис я вам привожу. Посланник, саллаллаху алейхи, проклял тех людей, то есть Аллах проклял тех людей, которые относят себя не к своему отцу, или относят себя не своему племени, не своему народу, если он относит себя, то также является проклятым. Но если есть необходимость, это другой случай, если есть необходимость. Исключение. Также Аллах проклял прижигание делать. То есть какое прижигание? Клеймо ставить на лицо животного. Будь это осел, будь это животное другое, конь, допустим, прижигание делать называется харам. Большой грех, проклятие будет этому человеку. Также сказано, также Аллах проклял того, кто заступается. Тот, кто заступается за кого? В наказаниях. Человек сделал преступление. Уже подали в суд. Шариатский суд уже подали. Шариатский суд до хакима дошло. До правителя или до шариатского суда дошло. И когда это дошло, начинают люди заступаться за этого человека. Хорошо? Они начинают заступаться за этого человека. Когда они заступаются за этого человека, эти люди проклятые, сказал посланник, саллаллаху алейхи. Представляете, если человек заступается за преступника, то этот человек становится чего? Баракаллаху фикум, проклятым. Но быть может адвокат. Адвокат может быть только в суде. Баракаллаху фикум. Только в суде. Шариатский адвокат. Дальше идется. Аллах проклял женщину, которая выходит из дома без разрешения своего мужа. Аллах проклял женщину, которая выходит из своего дома, сказано в хадисе, из дома выходит без разрешения своего мужа. Аллах проклял эту женщину. Также Аллах проклял женщину, которая спит не на своей кровати, а на другой кровати. Не рядом с мужем спит она, а на другой кровати спит. Даже у себя дома. Если муж желает наслаждения, скажем, то, что бывает между мужем и женой, и она отказывает ему в этом наслаждении, то тогда ей будет проклятие этой женщины. И это есть обязанность женщины. И она должна готовиться к этому. Если, имея возможность, человек оставляет повелевание одобряем, запрещение запретного оставляет он, имея возможность, Аллах проклял этого человека. Также Аллах проклял фа'iля, то есть имеется в виду тот, кто занимается мужеложеством, мужчина и мужчина, оба они, если занимаются, они оба проклятые, сказал посланник, саллаллаху алейхи. Также Аллах проклял вино, тот, кто его пьет, тот, кто его приносит, тот, кто наливает его, тот, кто его продает, тот, кто его покупает, тот, кто выжимает, и тот, кто приносит. То есть все, кто замешан там, в этой вине, спиртном, алкоголе, наркомании, наркотиках, то есть наркотиках и им подобных, то, что опьяняет, Аллах проклял этих людей. Представляете, заработок проклятый.
Вальмахму ва акилу самания, тот, кто кушает этот заработок, который заработали этим. То официантка, которая там работает, скажем, приносит это вино. Та, которая зарабатывает там, официантка, приносит кушать им, ложит кушать. Также жена, если ложит кушать таким образом, она попадает под проклятие. Дальше. Говорится, وقال صلى الله عليه وسلم, посланник Аллаха сказал, ситтатун ла'анатхум ла'анахум Аллаху ва куллу набийин муджабин да'ва. То есть 6 Аллах Субхану ва Та'аля проклял их, и также пророк, который Аллах отвечает на дуа, прокляли их. Аль-мукаддиб би кадарилля, тот, кто не верит в предопределение Аллаха, то также проклятый. Вазайда фи китабилля, тот, кто чрезмерствует книги Аллаха, изменяет книгу Аллаха, Коран и Сунну изменяет. Также валь-мутасаллиту биль джабарути лию'изза ман адаллаху Аллах ва юзиллу ман а'аззаху Аллах. Также тот, кто захватывает власть не по шариату. Валейкум салям ва рахматуллахи ва баракатуху. То есть, что он делает? Валь-мутасаллит захватывает биль джабарути своей силой, берет он неверующего, берет он врагов Аллаха себе. И так он захватывает. И того, кого Аллах унизил, они наоборот его поднимают этим. И Аллах их проклял. Тот, кто участвует с ними, Аллах проклял их. Тот, кто участвует, будь он предводитель, и они там участники, они проклятые, Аллах, посланник саллаллаху алейхи ва саллям сказал Аллаху. Ман адаллаху Аллах, те, которые были унижены, они хотят их поднять, этих униженных. Ваюзиллу ман а'аззаху Аллах. Ваюзиллу. И люди религии, они должны были быть выше всех, самые праведные, самые лучшие на религии люди, по шариату, которые они должны были выше всех быть. Они им не помогают, наоборот, помогают тех, которые Аллах унизил, его религия унизила. Им помогают они против кого? Против тех, которые по исламу, по шариату должны были быть вверху. Они, наоборот, против них борются. Аллах проклял участников, которые, наоборот, унижают тех, которые на шариате. Аллах проклял участников всех. И тот, кто дозволяет запрещенные. Некоторые нападают в мечетях, нападают при мечети, скажем, нападает запретные месяца, нападает на алиму, нападает на шейху, нападает на мусульманина. Это являются проклятые люди. То есть тот, кто дозволяет то, что было запрещенное. Тот, кто оставляет сунну, путь пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, они тоже проклятые, сказал. Общим путь пророка Мухаммада, тот, кто оставляет и заменяет путь пророка Мухаммада на другой путь, то он проклятый, сказал посланник, саллаллаху алейхи ва саллям. Также проклятый тот, кто делает прелюбодеяние со своей соседкой. Также Аллах проклял тот, кто совокупляет своей рукой. Тот, кто делает никах со своей матерью и также своей дочерью, они прокляты, они выходят из ислама, они не мусульманами становятся. Также взяточники, тот, кто участвует в взятках, тот, кто посредничает в взятке, тот, кто берет взятку, тот, кто дает взятку, они все проклятые. Посланник, саллаллаху алейхи, Аллах сказал, посланник Аллаха сообщает нам, что Аллах проклял их, взяточников. Также дальше. Аллах проклял того, кто скрывает шариатские знания. Представляете, шариатские знания, это больше получается. А есть другие знания мирские, которые людям нужны. Их тоже нужно отдавать людям. Также Аллах проклял тот, кто берет провизию. Мухтакир — это как запастись. Есть зерно, допустим, у него в амбаре. И он ждет, то есть, скажем, у него большие склады зерна. Когда повысятся цены на рынке, нуждаясь в зерне, а он ждет, пока поднимутся цены. И он продает после того, когда поднимается цена. Аллах проклял этих людей, которые таким образом запасаются, скажем, провизией, запасаются товаром. Для того, ждут они, пока на рынке не поднимутся цены. Это неправильно. Но если есть избыток товара, дешевеет товар, цена падает, как говорится, уже на мусор начинают люди выбрасывать, то время сохранить товар, это является сунна, наоборот.
وَلَعْنَ مَنْ أَخْفَرَ مُسْلِمًا يعني خذله ولم янсурху. Аллах проклял того, тот, кто не помогает мусульманину. Аллах проклял того, когда нуждается мусульмане в помощи, или мусульмане в помощи, и не помогает они, имея возможность, не помогают они, отворачиваются они своих же мусульман. Представляете, тут оставляет, туда идут помогать. Если ты тут не помогаешь, идешь туда, другое место, это что получается, баракаллаху фикум? Это предательство, как говорится, скрытое предательство, мягкое предательство. Оставляя тут, когда тут нуждается, идут туда, другую сторону вообще. Другое место, другой континент. Ла хауля ва ла куввата илля билля. И тут в хадисе говорится, Аллах проклял, то есть из хадиса взяты, маленькие цитаты. Аллах проклял того, кто не помогает мусульманам, когда он нуждается в помощи. وَلَعْنَ الْوَالِي إِذَا لَمْ يَكُنْ فِيهِ رَحْمَةٌ. Аллах проклял правителя, у кого есть жестокость своему народу. Аллах проклял руководителя, у кого есть жестокость. Тот, кто не проявляет милость своему народу. Тот, кто не проявляет своей пасту милость. Аллах проклял его. Я извиняюсь, текст задержался. То есть много тут информации. Хотел закончить. متبتلين من الرجال الذين يقولون لا نتزوج. Аллах проклял тех людей, которые отказываются от женитьбы. Аллах проклял тех людей, которые отказываются вообще от женитьбы. Не хотят они жену, не хотят они детей. Аллах проклял этих людей. Это подобие кому? Евнухам. Некоторые евнухами становятся. Мутабаттилят из женщин также, которые отказываются от женитьбы. Полностью отказываются от женитьбы. То есть, нужно, если какие-то причины, конечно, посмотрим, шариатские, есть ли причины или нет. То есть, Аллах проклял тех, которые уходят сами. Фулят, это имеется в виду долину, пустыню. Тот, кто имеет совокупление с животным, Аллах проклял. Наузу билляхи мин ла'нати ва ла'нати расули. Мы просим Аллаха оберегать нас от проклятия Аллаха и его посланника. Также знай, зная, проклинать определенного мусульманина, это является харамом запрещенным. Запрещается. Разрешается проклинать тех людей, которые описываются этим порицаемым описанием. Разрешается сказать, будь проклятые тираны и преступники. Будь проклятые неверующие. Аллах их проклял общим. Можно также сказать. Будь проклятые также фасики, нечестивцы. Также, которые рисуют живых людей или живые существа. ونحو ذلك كما تقدم, как мы сказали. أما اللعن الإنسان بعينه, أما проклинать человека определенного, быть может он раскается, поэтому не разрешается определенного человека проклинать, быть может он раскается и тебе это вернется обратно. И мимма ниттасафа бишай мин мааси, как, допустим, описываются люди определенными грехами, их можно, чего أما اللعن الإنسان بعينه ممن اتصف بشيء من المعاصي. Что касается проклинания определенного человека, который описывается такими же описаниями, как иудей, как христианин, аузалим или тиран, несправедливый, то, что было сказано в хадисе, то, что было сказано Аллахом, Господом миров. Аузалима, преступника, тирана, или прелюбодея, аусарика, или вора, ауакель риба, или тот, кто кушает лиху, фазавахир ля хадис. Явно видно с хадисов, общевзятая картина, анна улейса би харам, он не является запрещенным. Ну, лучше сторониться, конечно. Ашар аль-Газали, имам Газали что говорит? Или о тахриме, что это запрещается определенному человеку сказать, сказал имам Газали. Илля фи хакки ман алимна анну мата аль-куфри. Кроме того, который мы знаем, что умер он на неверии. Ка аби лахаб ва аби джахл. Он сказал, имам Газали говорит так, но до этого имам Захаби приводит, что это дозволено. Абу Лахаб умер на неверии, ты можешь сказать. Абу Джахл умер на неверии, ты можешь сказать. Фир'аун умер на неверии, ты можешь сказать. Хаман, Вашбай, им подобные тоже они умерли на неверии. قال لأن اللعنة هو الإبعاد عن رحمة الله وما ندري ما يختم به لهذا الفاسق والكافر.
Вама надри, мы знаем, они умерли на неверии, и они были далеки от милости Аллаха, эти, которые умерли на неверии. А то, что касается, мы не знаем, кто закончит свою смерть, да, фасиком будучи или неверующим, он тут сказал, что мы, когда не знаем, нечестивец или кафир, он умрет на этом или нет, тогда лучше сторониться, не попадая под этот грех. Что касается проклятия посланника, саллаллаху саллям, би'аюнихим, поименно определенных людей, и он сказал, Аллаху маль'ан рa'лан, ва закванан, ва асиян, асаллаху ва расуля. О Аллах, прокляни народ, называется Ра'ль, который убили сподвижников, 7 сподвижников, они сами позвали сподвижников, чтобы их обучали Корану и Сунне, они их убили, наоборот, ученых, как сегодня некоторые этого делают, как иудеи этого делали, как сегодня также так называемые мусульмане, сектанты, нападают на ученых, на шейхов, баракаллаху фикум, и становятся они из проклятых. Аллаху маль'ан рa'лан, посланник Аллаха сказал, саллаллаху саллям, общим я имею в виду, общим. О Аллах, прокляни, сказал посланник, саллаллаху саллям, определенно, народ Ра'ля, племя народ Ра'ля. Вазакван также сказал, также Асия он сказал, они ослушались Аллаха его посланника. Это уже поименно. Вахади саласа кабаиль, эти 3 племени из арабов, фаяджузу аннау саллаллаху саллям алима маутаум аль-куфри. Посланник Аллаха, саллаллаху саллям, знал, что они умрут, Аллах дал ему знать, что они умрут на неверии, и разрешается сказать, приводится, разрешается сказать, если ты знаешь, что они, если умерли на неверии, проклинать их можно. Также из близости является дуа делать человеку злом. Хатта дуа аля залим, как говорит инсани, ла асах Аллаху джисма. Из этого ближе проклятие, словам проклятия является мольба человека, просить человеку зло. И сказать ему, допустим, ла асах Аллаху джисмак. Прошу Аллаха, чтобы Аллах не дал тебе здоровье. Прошу Аллаха, чтобы ты не был благополучий. Вама джира маджра ва куллу далика мазмума. Это все является порицаемым. Вакадалика ла'ну джамил хайванат. Также проклинать все животные или другие, скажем, существа. Фагада куллу мадмума, это все порицаемое. Как мы знаем, ман ла'ана, ман ла ястахикку ла'н, фалюбадри биқаули илля ан якуна ла ястахик. Если, как ученые сказали, если ты проклял, и они не заслужат проклятия, тебе, может быть, возвращается это проклятие. Также мы знаем, посланник Аллаха сказал, саллаллаху саллям, не проклинайте петуха, поистине он каждое утро нас зовет на молитву, чтобы мы стали утром. Не проклинайте животное, имеется в виду. Также также разрешается тому, кто повелевает одобряем и запрещает запретные, и каждый тот, кто воспитывает людей, тому, кому он обращается, сказать этим людям какими словами. Горе тебе, ему можно сказать. О слабый положением, то есть слабый иманом, можешь сказать. О малодумающий, ты можешь ему сказать. О залиму нафса, тот, кто притесняет сам себя, ты ему можешь сказать. И тому подобные слова ты можешь подбирать. Но однако ты не должен переходить к лжи. Будьте осторожны в этих словах. Не должно быть прямое, не порицание, а ругание человека прямое. Не должно быть также косвенное. О двусмысленное. Даже если будет правдивым. Это должно быть воспитание, если ты делаешь это, ты делаешь для того, чтобы воспитать, для того, чтобы ругать. Аллах лучше знает о том, о чем мы сейчас только что говорили. Аллахумма наздих кулубана ани тааллук биман дунак, вадж'альна мин каумин тухиббум ва юхиббунак, вагфир лана ва ливалидина ва лиджами'ил муслимин. О Аллах, прости нас и помилуй нас всех. Аллахума амин. На этом мы закончим. Субханакаллахумма бихамдик, ла иляха илля ант, настагфирука ва атубу илейк. Есть у вас вопросы или нет? Если есть вопросы, спрашивайте.